Серег, твое. Блин. А, ты снимаешь так? Да. Тебя не видно, руку-то убери. Вот так. Ну, это лучше. А как приблизить, Серег? Блин, сверху, по-моему, колечко. Не колечко? Да, а все, я разобрался. колечко. Не фокусирует пока. Ну я так это точно не знаю. Ну, на видео фокус такой. Ты бы хотя бы перчатки дырявые снял, ты знаешь, такие пальцы главное дырявые.